Наша хорушка. Одна из древнейших кошек, которая наворачивает виноград. А Смайли не завидует? Да, потому что Смайли не любит, а хорошка, вот, пожалуйста. Так. Так что, дорогие наши гости, когда приходите с вкусняшками для всех, не забывайте, что у нас есть кошка-хорошка, которая любит виноград. Особенно киш-миш. А также клубнику, помидоры, огурцы. В общем, она, кроме мяска, любит овощи и фрукты.